Украине надо сегодня взять на вооружение опыт Гондураса. В Гондурасе когда-то была там эта война с Никарагуа там и так далее и тому подобное. Американцы помогали Гондурасу, а русский, то есть Советский Союз, помогал Никарагуа. Ну и там была такая война тяжелая. Потом там оказалось как, что непонятно, кто выиграл, кто проиграл, но как-то жопой их жопе, они отошли, кто дальше отскочит. Угу. Ну, у нас свои границы. Но Гондурас в это время очень много задолжал Соединенным Штатам Америки. И потом они этого президента Гондураса говорили ему, послушай, он говорит, можно не отдавать вам вовремя там какой-то очередной транш. Тебе говорят, ну, послушай, не, не очень, не очень хорошо, но при определенных условиях можно, можно рассрочить. Ну и ставили ему условия. И там они сделали антикоррупционный суд, антикоррупционную прокуратуру, антикоррупционное там еще что-то, какое-то бюро там еще что-то сделали. А за время помощи гондурасской армии американской армии, была воспитана лояльность армии к американцам. То есть уже полиция, условно Гондураса, ну не могла ничего сделать, ну, такого плохого против этих структур. И через некоторое время, я упрощаю этот весь рассказ, да, через некоторое время вот это антикоррупционное бюро арестовало этого президента. Потому что он никак не мог... Отказаться от привычных схем. Вот я думаю, что нас, слава богу, ждет что-то похожее. Потому что когда закончится война, долги придется отдавать, еще что-то придется отдавать. И эта страна будет вынуждена поменяться. Снизу у нас ничего не придет. То есть когда оно у нас будет приходить снизу, это уже будет обозначать, что мы, извиняюсь, доразмножаемся до мышей. Ну, помнишь анекдот, да? Это когда два очень низких человека родили сына, который маленький. Ну, тоже. И он, когда пришел к ним и говорит, привел к карлицу. И говорит, папа, мама, я хочу вам предоставить свою нев... Там, представить свою невесту. А папа сидит, смотрит на нее, говорит, сыночек, ты понимаешь, мы таким образом можем размножаться до мышей. Так вот, снизу пойдет инициатива только тогда, когда все будет съедено, разломано, разрушено. И уже нечего будет ломать, воровать, жрать и так далее и тому подобное. Я не думаю, что хорошо доходить до этого состояния. Как ты думаешь, сейчас э -э, жрут, воруют? Да. Спасибо.